Действительно, мы очень сильно провалили первую четверть, как в нападении, так и в защите. Нам в течение всего сезона очень не хватает какой-то стабильности. Мы какую-то четверть из четырех обязательно плохо проигрываем, даем сопернику много забить, у самих ничего не получается. Нам надо быть в этом компоненте как-то намного более стабильнее, терпеливее, упорнее и ну, быть готовым к рывкам соперника, быть готовым остановить их, эти рывки, быть готовыми как-то на это ответить. И сегодня нам действительно не хватило немного, но такая первая четверть. Мы три четверти из четырех выиграли, а вот действительно первая четверть была просто провальная. И потом нам не всегда хватало какой-то командной игры. Все горели желанием догнать, но надо быть тоже умнее и понимать, что мы только командно какими-то общими действиями, защитой в первую очередь можем догнать, изменить ход игры и получить победу, к чему мы так действительно сегодня стремились, особенно после перерыва. Поздравляю тебя с победой. То, что мы вытворили, другого слова не подберешь. В первой четверти я пока не могу я считаю, что мы и тактически, и физически были абсолютно готовы к этой игре. Но я не могу до сих пор объяснить, что случилось с командой в первой Причем э, бывает у нас проблемные четверги. Мы плохо играем в нападение. Бывают четверги, когда мы совсем плохо играем в защиту. Но чтобы и там, и там ничего не получалось, такого я не помню. Да, конечно, сказывается очень узкая ротация. Мы не можем на таких скоростях играть все время. И нас не хватило в конце только потому, что 7,5 человек играют и очень тяжело держать темп и держать удар. К сожалению, вынужден констатировать, что очередная игра проиграла, проиграна в плачу. То есть там, где решает какие-то тактические моменты, у нас просто физически не хватило на танцов. Не хватило на агрессивную защиту, плюс мы допустили несколько непростительных ошибок. Но по-прежнему считаю, основная причина поражения это безобразная первая четверть разбираться в ее причинах, естественно, будем уже дома. Посмотрим внимательно видео. Я думаю, что а так же у Николая, так и у нас будет Да Ничего на нас не тыснет. Тыснет только то, что физически, я же говорю, играет 6,5-7 человек. С такой ротацией играть, с такой мобильной, быстрой командой, физически крепкой, как у вас, очень тяжело. Очень тяжело э, физически бороться за каждую позицию. Выбранная в начале тактика не сработала, а э, смены, которые должны были не дать э, преимущества сопернику, ничего не давали. Мы везде проваливались. Мы проваливались в игре один в один. Мы проваливались на всех пикинровах. А во второй четверти мы изменили э, систему защиты. Зона пошла намного лучше. Да, мы потом выбрали три четверти, но это ничего не дало. Общий результат отрицательный, это факт, это нужно признать. Да, мы о, в третьей, четвертой четверти изменили форму смены на пикн Это дало свой результат. То есть мы дошли до минус двух. И опять же, сыграй умнее, грамотнее в концовке. Да, могли быть варианты. Но все равно главное это умный баскетбол, к которому мы стремимся. В Первой четверти нам совсем не удался и совсем не получился. Еще раз говорю, однозначно... Просто так мы этот вопрос не оставим однозначно, будем разбираться в причинах и просто так разговорами это не закончится. Я в этом уверен. Я вообще очень рад, что в этом году как таковой матч всех звезд будет. Мне очень приятно, что этот матч будет в нашем городе. Я считаю, что наши болельщики в данном случае в выигрышном положении. Приглашаем всех со всей Украины, и не только, посетить это мероприятие. Я думаю, что будет красиво и интересно. Давно не играли в формате «Украина против Легиона». Я думаю, что это не будет совсем э, спектакль. Это будет где-то даже с элементами спорта, мне что-то так кажется, потому что американцы не захотят просто так э, играться в ничью. Поэтому э, всех приглашаю. Считаю, что очень правильно, очень позитивная тенденция проводить матчи всех звезд. И в э, очередной раз хочу сказать спасибо организаторам и всех пригласить. В первую очередь хочу поблагодарить всех, кто пришел поддержать. Очень классная была сегодня атмосфера. Мы, как всегда, сыграли начало хорошо, можно сказать. Концовку мы провалили. Без этого с этим пока мы справиться не можем, но мы делаем все для этого. В принципе, отрабатывали, максимально хотели убрать их лидеров. Мы знаем, что у них легионеры, которые забивают очень много баллов. Я считаю, что нам надо работать над такими концовками, чтобы их не было, и держать эту разницу. Для меня мы выиграли уже классно. Всех поздравляю. Приходите на игры. Атмосфера супер. Будем стараться, будем дальше показывать хорошую игру. Все знают, что матч звезд это шоу, в первую очередь оно делается для болельщиков, это там в принципе никакой конкуренции. Конечно, есть какая-то определенная борьба, но э, лично для меня это как если я буду участвовать, какой-то определенный опыт и он, я думаю, только мне пойдет на пользу. Я попрошу тренера еще один. Непростая <laughs> игра, мы знали, что нам предстоит один из лидеров чемпионата. Хорошая команда сбалансированная. Очень хорошие американцы агрессивные, которые могут в одиночку решить результаты. Главная задача сегодня стояла перед командой защитить. У нас неплохо получился старт первой четверти. 10 очков. Мы хорошо защищались выполняли установки, после этого потеря концентрации и вязались в нервную концовку. Поэтому есть вопросы, в первую очередь, и по защите, и по индивидуальной защите. Поэтому есть над чем работать. Пан Эгер, задать. Насколько важна для вас химия в команде? И что вы делаете для того, чтобы развивать э, не только физическую э, выносливость игроков, но и командный дух? Это самый главный, наверное, вопрос. Первое, что я интересуюсь, когда беру игрока себе в команду, какой он дисциплинированный, какой он в коллективе. Это основное требование, первое требование, которое предъявляют игроки. Если он коммуникабельный, если он в коллективе нормальный, поэтому для меня это очень важно, химия внутри. Потому что чемпионат сложный, разные ситуации. Когда выигрываешь, всегда хорошее. Когда проигрываешь, вылазит всякая дрянь. Поэтому для меня это очень важно, как он не только внутри коллектива, но и не, не только в команде на игре, но и какой... А время тренирования на майданчике, в ли игроки час часы? Очень мало времени у нас для этого, поверьте мне, очень мало времени. А я бы вважал, это все важливо, чи? Безусловно. Безусловно. <свист> Ну, скажу честно, мне хотелось бы посильнее игрока в этой позиции. Он старается, он неплохой, он играет с травмой, с травмой серьезной. Он, я его берег на игре с Николаевым, но видно даже по движениям, он еще далек от восстановления полного, я имею в виду 100%. Сегодня, завтра будем принимать решение, по потом... сейчас я не готов сказать, но конечно, если вы посмотрите, мы проигрывали потихоньку, потихоньку каждую четверть. Каждую человек мы проигрывали. Очко, два, три, четыре, пять, четверти. Мы выиграли первую и три остальные мы проиграли. Поэтому ребята знали, что четвертая четверть ключевая, мы позволяем пропустить 28 очков. Поэтому... Мой принцип – играть от защиты, и четвертой четверти не было защиты. Было много игры один 2 1 много было глупостей в защите. Если вы вспомните, сколько было англанов, два очка гол, два очка гол. Вот. Ну, в моем понимании, хвалить так хвалить. Ребята знали установку. Все получилось, да. Все получилось, и это сыграло действующий. Да, немного расслабило. Ребят потеря концентрации, как я уже говорил. Спасибо.